Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшекшара. Коротко о темах в сегодняшнем выпуске. На доме, где жил герой Абхазии Альберт Тополян, установили мемориальную доску. С 1 апреля в Абхазии вступили в силу новые тарифы на электроэнергию для физических лиц. В Черноморской жемчужине готовятся к встрече участников Международного экономического форума, старт которому будет дан 2 апреля. На доме, где жил государственный и политический деятель, кавалер ордена Акс-Абша второй степени, герой Абхазии Альберт Тополян, установили мемориальную доску. В торжественной церемонии открытия приняли участие президент Бадра Гунба, депутаты парламента, члены правительства, общественные деятели, родственники и боевые товарищи Альберта Гаспаровича. Репортаж Аэлиты Арутюнян. Альберт Тополян – известный государственный и общественный деятель, заместитель председателя Верховного Совета Республики Абхазия, герой Абхазии. Его вклад в становление независимой Абхазии значителен. Олег Минасян, глава армянской общины, в своем выступлении отметил, что Альберт Тополян всегда оставался верен своей клятве – служить стране и народу. Сегодня мы открываем мемориальную доску. Память о человеке, для которой служение родной Абхазии было не просто делом жизни, а ее главным смыслом. Вместе с другими участниками национально-освободительного движения Альберт Тополян внес значительный вклад в становление независимой Абхазии. Под руководством первого президента Владислава Григорьевича Ардзимба плеяда ярких патриотов и государственников смогла осуществить многовековую мечту абхазского народа. Альберт Тополян – уроженец города Сухум. В разные годы занимал должности: зампредседателя Верховного Совета Абхазии, зампредседателя Госкомитета по обороне, вице-спикера Народного собрания, вице-премьера, министра по делам молодежи, спорта и курортам, заместителя секретаря Общественной палаты. Он, безусловно, являлся одним из ярких и главных соратников первого президента нашей страны Владислава Григорьевича. И сегодня этот символический акт увековечения его памяти, я убежден, что оставит в памяти многих-многих наших поколений его путь, пройденный во благо созидания нашей страны. Надеюсь, что мы все будем вместе помнить его заслуги перед Отечеством. На мероприятии отмечалось, что Альберт Тополян принадлежал яркой плеяде абхазских патриотов. Он – ветеран национально-освободительного движения, участник Отечественной войны народа Абхазии, боец армянского батальона имени маршала Баграмяна. Тополян был депутатом первого золотого созыва парламента Абхазии, парламента, который заложил основы современного абхазского государства. Во время войны всем известна его деятельность по созданию армянского батальона. Мы тогда вместе с ним принимали присягу армянского батальона. Эти кадры до сих пор существуют. Я вспоминаю, с каким энтузиазмом, с каким патриотизмом тогда молодые ребята принимали присягу в армянском батальоне. После войны также Альберт Гаспарович занимал ряд должностей, прожил непростую, яркую жизнь, оставил яркий след. Я хотел бы, чтобы молодые люди больше знали об этом человеке. И армянская община должна гордиться таким представителем. И вся Абхазия должна знать, что это был человек патриотичный, который сделал много для становления нашего государства, для создания нашего государства. Я хотел бы дополнить, потому что являюсь уроженцем села Гумиста Сухумского района. Альберт Гаспарович много лет после Отечественной войны народа Абхазии проживал в нашем селе Гумиста, и мы являемся фактически его земляками. Для нас тоже особая честь сегодня находиться и принимать участие в этой церемонии. Но хочу дополнить слова уважаемого Сергея Мироновича и сказать, что решением администрации Сухумского района одна из улиц в селе Гумиста Сухумского района носит имя героя Абхазии, нашего земляка Альберта Гаспаровича Тополяна. Альберт Тополян был одним из тех, в ком сочетались незаурядный ум, смелость, честь и совесть. Необычайно чуткий и в то же время принципиальный, требовательный человек. Вся его жизнь – это пример бескорыстного служения Родине. Аэлита Арутюнян, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение.
Абхазия с 1 апреля полностью перешла на электроэнергию, вырабатываемую Ингурской ГЭС. С полуночи 31 марта переток из Российской Федерации, производимый из-за энергодефицита в зимний период, был прекращен, сообщил генеральный директор Черноморэнерго Тимур Джинджоли. В целях сохранения уровня воды водохранилища Ингургэс Абхазия закупила в ночные и выходные дни с 1 августа по 31 декабря прошлого года электроэнергию в России. С января по конец марта Россия предоставляла республике электроэнергию на безвозмездной основе. Благодаря этим мерам впервые за последние 10 лет удалось пройти осенне-зимний период без верных отключений и серьезных аварий. По словам Джинджоли, увеличение притока и подъем уровня воды в Джварском водохранилище покрывает потребности страны. И в этом году Абхазия намерена с лета начать закуп коммерческого перетока из России. Это может обойтись республике в 1,4 миллиарда рублей. С 1 апреля в Абхазии вступили в силу новые тарифы на электроэнергию для физических лиц. Как известно, повышение тарифов в Абхазии происходит поэтапно с 2022 года. С 1 апреля стоимость электроэнергии составила 2 рубля за киловатт-час с физических лиц при однофазном подключении и 2,70 при трехфазном. Гугут Саварданя продолжит тему. Энергодефицит в стране – проблема хроническая. Нехватку мощности долгие годы приходится восполнять за счет коммерческого перетока из России. Однако цена импортного электричества диктуется рынком. Она в 2, а иногда и в 2,5 раза превышает средний внутренний тариф. Мы фактически приобретаем ту электроэнергию, которую потом реализуем на внутреннем нашем республиканском сегменте по тарифам, которые в 2-2,5 раза ниже. Естественно, повышение тарифов на электроэнергию – это не мера такая непродуманная, необоснованная. Вот впервые повышение тарифов произошло в 2022 году. И на тот момент первичный проект, который был разработан на 15-20% в зависимости от категории, превышал те тарифы, которые начали действовать впоследствии. Но было принято решение, что надо пойти немножко по другой тарифной сетке. Это позволило нам, Черноморэнерго, в первую очередь, собственными ресурсами приобрести с лета прошлого года объем электроэнергии, который позволил нам с прошлого года по текущий момент пройти без верных ограничений. С 1 апреля стоимость 1 киловатт-часа при однофазном подключении для физических лиц составляет 2 рубля, а при трехфазном подключении 2,7. Что касается должников, то до 1 апреля 2026 года они будут оплачивать по старым тарифам, а с начала месяца по новым. По словам министра энергетики Батала Мужба, тарифы в соседней России значительно выше для населения в 2-3 раза, а для юридических лиц в 4, а порой и в 5 раз. Простыми словами, государство покупает энергию в России дорого, а продает гражданам дешево. Только за первый квартал прошлого года за импортный переток из казны заплатили 830 миллионов рублей. Еще около 600 миллионов до конца года направила Черноморэнерго. Столь существенная разница делает вопрос энергосбережения и легализации потребления внутри страны вопросом национальной безопасности. Если бы государство только направляло бы свои ресурсы на покрытие энергодефицита, то тогда бы пришлось бы другие меры социальной поддержки, которые действуют в нашей стране для инвалидов нашей войны, для молодых семей, для других категорий граждан, наверное, бы их невозможно было бы реализовать. С учетом того, что та электроэнергия, которая приобретается за рубежом, она в разы, еще раз повторю, стоит дороже, чем те тарифы, которые действуют у нас в Республике Абхазия. Вместе с тем, корректировка тарифов сопровождается усилением мер социальной защиты. С начала этого года правительство расширило список категорий, имеющих право на льготный свет. С 1 января учителя в селах, многодетные семьи, одинокие матери и инвалиды первой группы оплачивают лишь 50% от стоимости потребленного
электричества. Тема повышения тарифов обсуждается в республике уже не один год. Специалисты констатируют, расценки, действовавшие последние 5-7 лет, фактически замораживали развитие отрасли. Старый тариф не позволял энергосистеме даже минимально обновляться, не говоря уже о полноценном ремонте сетей. Как итог, износ оборудования и невозможность обеспечивать бесперебойную подачу электричества. Позволю себе привести такую статистику. Мы со специалистами достаточно тщательно оценили тот объем ресурсов, который необходим для того, чтобы просто восстановить ту ветхую электросетевую инфраструктуру, которая у нас есть, провести полноценный ремонт и восстановить наши подстанции, вот такие узловые, магистральные, как 110-220 киловольт, составляет порядка 3-3,5 миллиардов рублей. Это в ценах 2025 года. По распределительным сетям, распределительные сети — это сети 0,4-10 киловольт, которые, собственно говоря, проходят к домам наших граждан. Сумма средств для того, чтобы в полном объеме восстановить их, порядка 2 миллиардов рублей. Для того, чтобы наша энергосистема функционировала стабильно функционировала не только в каком-то краткосрочном периоде, естественно, ее необходимо обслуживать. Конечная цель этих преобразований – сделать так, чтобы свет стал нормой, а не дефицитом. Речь идет о глобальной задаче. Энергосистема республики должна стать по-настоящему независимой. Ведь энергетический суверенитет – это фундамент, на котором строится экономика всей страны. Гугу Савардания, Фатима Гергия, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. В Очимчире готовятся к встрече участников Международного экономического форума, старт которому будет дан 2 апреля. В Очимчирском районе запланировано проведение 2 круглых столов по теме туризма. Адиса Сагария знает подробности. В гостиничном комплексе «Черноморская жемчужина» кипит работа. Здесь готовятся к встрече гостей, ведь комплекс станет одной из площадок Международного экономического форума. Один из круглых столов пройдет на территории «Черноморской жемчужины» 2 апреля. Буквально завтра к нам уже приедут гости. Сегодня мы принимаем уже гостей из России, то есть они уже потихоньку прибывают сюда. Подготовительные работы нами были проведены загодя, то есть сейчас готовится только конференц-зал, а наш отель всегда готов к приему гостей, вне зависимо от каких-то мероприятий. В городе повсюду заметны приготовления. Сотрудники коммунальных служб наводят чистоту и порядок. Одним словом, Очимчира готова к приему гостей. Подготовительные этапы для того, чтобы достойно встретить гостей, уже проведены. Вот буквально вчера я общался с руководителями этой гостиницы. Мы готовы к приему гостей. Решение провести круглые столы в Очимчире принято не случайно. Мероприятия направлены на развитие туристического сектора в восточном районе республики. Руководство района возлагает на форум большие надежды. Говоря о развитии туристического потенциала восточного района, в частности Очимчирского района, мы как раз таки упор хотим делать, чтобы открывались новые направления, связанные с круглогодичным сервисом. И постройка таких гостиниц, таких объектов на базе именно горячих источников, это большое подспорье, оно дает возможность круглогодичного его использования. И у нас есть 2 ярких примера, как раз таки на этих объектах, и 2 модуля будут проходить, и те гости, которые нас будут посещать, и наши местные предприниматели воочию могут убедиться, насколько это востребовано и какой там современный сервис и подход. Потенциал Очимчирского района в сфере туризма огромен. В районе 3 комплекса, где отдыхать можно круглый год. Учитывая большой спрос на круглогодичный сервис для отдыха, в районе уделяют этому направлению особое внимание. В 2025 году у нас в той же 16-этажке, в народе так называемая Черноморская жемчужина, 12 тысяч гостей. Мы эта гостиница встретила только на одном объекте. В тому
Камыш Вилледж. Порядка 10 тысяч человек в прошлом году нас встретили. Это большие цифры для нашего района. И, конечно же, они являются еще и бюджетообразующим предприятиями нашего района. В наш район в разных направлениях это и спортивный отдых, это и паломнический отдых, то есть все виды. И самое главное, на что я хотел сделать упор, это оздоровительный отдых. В этом плане у нас и радоновые источники здесь рядом, вместе это все можно было совместить и хороший сервис при этом предоставить людям. Проведение Международного экономического форума в республике – это ключевой инструмент экономической дипломатии, обеспечивающий привлечение инвестиций, подписание масштабных договоров и демонстрацию инвестиционного потенциала страны. Адис Сагария, Ахрамичба, Абхазское телевидение. Международный экономический форум Абхазии «Инвестиции в будущее» – масштабное мероприятие, значимость которого невозможно переоценить, отметил замминистра экономразвития России Сергей Назаров. Он пояснил, что республика остается достаточно изолированной с точки зрения взаимодействия с иностранным бизнесом, и сотрудничество с российскими предпринимателями поможет ее дальнейшему развитию. Назаров отметил колоссальный потенциал Абхазии, ее уникальное географическое положение. Он пригласил всех коллег принять участие в форуме. Даже те, кто не понимает, могут туда приехать и поймут, что это достаточно привлекательное место для инвестиций, подытожил он. Руководство Абхазской железной дороги участвует в международном транспортно-логистическом форуме в Санкт-Петербурге. Мероприятие дает возможность обменяться опытом и обсудить актуальные вопросы ЖД-перевозок. Участие в форуме поможет представителям АЖД установить новые деловые контакты, познакомиться с передовыми технологиями и отраслевыми практиками, а также поделиться наработками с коллегами из других регионов. ЦИК Абхазии зарегистрировал кандидатов на повторных выборах депутатов парламента. Эшсоу Доча, кандидат в депутаты по округу номер 34, Ткварчалский 2. Геннадий Цулая по округу номер 4, Кутолский. Повторные выборы в 2 округах назначены на 18 апреля. Они связаны с досрочным прекращением полномочий депутатов Вахтанга Гуладзе, убитого во время стрельбы в парламенте в декабре 2024 года, и Германа Кочарава, назначенного главой Ткварчалского района. По поручению президента изданы учебники по абхазскому языку для студентов в Турции. Отделение абхазского языка в университете было создано благодаря усилиям диаспоры и соотечественников. Студенты поступают по госквотам. При поддержке Госкомитета по репатриации выпущены учебники и рабочие тетради для университета Дюздже в Турции. Финансирование свыше 2 миллионов рублей. Книги изданы в Санкт-Петербурге. Авторы учебников Эва Таня и Расида редактор Рица Отерба. По поручению президента Республики Абхазия Государственный комитет по репатриации профинансировал издание абхазских учебников, которые впоследствии направятся в Турецкую Республику для образовательного процесса. Данные книги в количестве, суммарное количество 800 штук, 8 книг. От алфавита до чтения абхазские стихи и так далее. Мы считаем, что данные книги поспособствуют изучению абхазского языка на территории Турецкой Республики и, в соответствии, плодотворно отразятся на и самом изучении. На данном этапе в Дюзджинском университете в городе Дюзджи, Турецкая Республика, учатся более 30 человек на кафедре языки и культуры Кавказа. В ближайшее время эти книги будут направлены в Турецкую Республику. Считаем это очень плодотворно. В Очимчире завершена укладка современной тротуарной плитки. Сейчас специалисты приступили к озеленению, высадке пальм. Приведение в порядок ключевых городских улиц является одной из приоритетных задач руководства района. Работы ведутся ускоренными темпами, чтобы завершить основной этап благоустройства к началу лета.
В Ачимчире ведутся ремонтно-восстановительные работы по укладке тротуарной плитки и высадке декоративных пальм на тротуарной части центральной улицы Шинкуба. Ранее здесь была уложена тротуарная плитка в количестве 3000 квадратов. Это первый этап. И при укладке плитки здесь заблаговременно было заложены клумбы под будущее насаждение. По словам Алхаса Акация, для озеленения города было приобретено 75 пальм сорта Вашингтония из Турецкой Республики. Декоративные пальмы будут украшать центральную часть города от здания администрации до гостиничного комплекса «Черноморская Пальмы, они в жемчужина». очень хорошем состоянии, но несмотря на это, ряд профилактических мероприятий все равно мы произвели, такие как необходимые препараты, как корневид, еще ряд других препаратов. При высадке этих пальм они были обработаны. Пальмы были приобретены за счет местного бюджета. Немного ранее было высажено 55 аналогичных пальм. Это был подарок мецената Тайфуна Ардзенба. Работы по благоустройству и озеленению города будут продолжены, отметил глава района. После завершения этого этапа мы приступим к озеленению улицы Ардзенба. Там планируется высадка магнолии. Озеленение города и ремонтно-восстановительные работы – важные компоненты благоустройства городской среды, направленные на создание комфортного, экологичного и эстетически привлекательного пространства для жизни. Эти процессы регулируются нормативными актами и осуществляются органами местного самоуправления. Адис Сагария, Ахрамичба, Абхазское телевидение. В завершении выпуска расскажем о погоде. В четверг, 2 апреля, в Абхазии не ожидается осадков. Температура воздуха ночью 5-10, днем 18-23 градуса тепла. Температура морской воды плюс 11 градусов. На этом информационный выпуск Амшипшара подошел к концу. Всего хорошего, до новых встреч.